Вообще, эту игру, которая у меня сейчас на столе, я играл больше 10 лет назад, когда еще не было ни гик-медиа и когда мы собирались в локации. И, конечно же, когда возникла возможность поиграть в ее новую редакцию, мне было очень интересно, будет ли она все так же хороша, как та игра, которая когда-то была у меня одной из любимых, но, соответственно, за многие годы я просто не взял себе личную коробку, играл сюда в чужую, потом компания немножко распалась, и я остался без нее. Так вот, настолько же будет хороша эта игра или нет сейчас? Или это были всего мои такие, скажем так, детские воспоминания о том, как трава была зеленее, и о том, какая это была классная игра, и как здорово она заставляла нас друг с другом соперничать. Разберемся сегодня. Итак, всем привет, с вами Юра, вы смотрите гик-медиа. На столе у меня миссия Красная планета. Это игру, которую совместно делали Бруно Катала и Бруно Фаидути, два очень крутых автора. Она издавалась раньше, это уже третья редакция. Я играл во вторую, которая выходила в 2012 или 2014 году. И вот когда я готовился к этому обзору, узнал интересный факт. Мне, честно сразу скажу, что оформление предыдущей версии нравится гораздо больше. И я даже нашел для себя ответ почему. Когда я играл в нее много лет назад, я не знал, что в прошлой редакции ее оформлял Эндрю Босли. Это была одна из его таких старых игр, когда он еще не был на пике популярности. С другой стороны, и современная версия игры выглядит очень симпатичненько, и они сохранили, в принципе, все те элементы, которые были в предыдущей редакции. Остался у нас и планшет для запуска ракет, и ракеты все так же подталкиваются к нему, и в них остается дырочка типа для входа в ракету, а потом они улетают. Остались все те же самые пластиковые космонавтики, просто все выглядит немножко по-другому. Возможно, это старая ностальгия говорит во мне, и мне нравится предыдущее оформление больше, но, тем не менее, игра... А давайте я расскажу просто, как в нее играть для начала. Итак, в игре «Миссия Красная планета» каждый из вас станет корпорацией, которая будет отправлять своих космонавтиков на Красную планету, на тот самый Марс или на его спутник Фобос. Делать вы это будете с помощью вот 9 таких карт. Это карты ваших специалистов. Каждая из них отмечена цифрой от 1 до 9, и каждая из них имеет специальную способность. Все эти способности будут связаны с тем, что вы каким-то образом либо размещаете своих космонавтов в космические корабли, которые еще не взлетели, либо каким-то образом взаимодействуете с теми, которые у вас уже прилетели на планету или на Фобос. У нас будет несколько раундов, они будут проходить вот так вот. Конкретно у нас будет 10 раундов, и будет 3 момента, когда нам будут начисляться победные очки, а в конце они еще почитаются все вместе. И в тот момент, когда мы доходим до специальных раундов, где происходит только начисление победных очков, тот игрок, у которого в конкретной зоне Марса находится больше всего космонавтиков, получит себе больше таких жетончиков. Эти жетончики с победными очками, плюс у каждого игрока будут еще карточки миссий, плюс будут дополнительные возможности получить победные очки еще за что-то, и в конце выиграет тот, у кого их больше. Давайте потихонечку разбираться, как играть в миссию Красная планета. В начале игры каждый игрок получит себе по 2 такие карточки, из них выберет одну, это будет его миссия на всю игру. Оставшиеся миссии замешаются вот в эту колоду, и из нее потом, соответственно, может быть, вы получите себе еще миссии. Одна общая миссия называется «Монополия на лед», выкладывается на общее игровое поле, и ее выиграет тот, у кого будет именно беленьких жетончиков в конце игры больше всего. Не тот, у кого всего будет жетонов больше всего, а тот, у кого именно жетонов льда будет больше всего. Мы выдавать будем здесь 3 вида ресурсов. После этого каждый игрок получает себе по 9 карт, обозначенные его цветом, и выкладывает их желательно себе в руку вот таким вот образом, типа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А дальше начинается самое интересное. У нас есть 4 космических корабля, которые в данном раунде теоретически полетят на Марс. И у каждого из них есть лимит того, сколько людей в него влезет. Вот в это, например, влезает 3, в это влезает 4, а в это влезает всего 2. И каждый игрок, выбирая себе карту с руки, планирует, что теоретически он в какой-то из этих кораблей полетит. Каждый игрок выбирает одну карту с руки, выкладывает ее себе сюда и ждет, пока выложат все остальные. После этого первый игрок начинает отсчет обратно, и он говорит 9. И все игроки, у которых есть карточка номер 9, вскрывают ее и разыгрывают ее эффекты. Например, у этого была бы девяточка, он бы высадил себе одного космонавтика, допустим, так все. Потом 8, 7, 6, 5, 4 и так далее, и так далее, и так далее, до тех пор, пока вы не дойдете до единички, и либо все игроки не сыграли все свои карты. Играть, кстати, в игру могут одновременно до 6 игроков, и это прям такая жесткая игра. Кстати, количество космических кораблей увеличивается в зависимости от количества игроков. И у вас прям будет здесь толкучечка на Марсе, если вы играете большим составом. Но от этого и веселее, честно говоря, потому что игра достаточно быстрая и достаточно веселая, хоть и, скажем так, пригорательная в некоторых местах. Я, например, когда была бы шестерка, сыграл бы свою шестерочку, и она говорит, поместите 2 астронавтов в 2 разных пришвартованных корабля и заставьте один корабль, который еще не взлетел, взлететь. И я, например, поставил бы одного космонавтика сюда,
а одного поставил бы вот сюда и сказал бы, мы взлетаем вот на этом корабле. Обычно, когда корабль заполняется полностью космонавтами, он сразу отчаливает. Или, например, вот это вот сюда вот так вот. Он отчаливает. И в эту фазу, как бы, в эти корабли сюда сажать больше никаким образом нельзя. Но будут некоторые карты, которые позволят взаимодействовать и с этими кораблями, и там что-то поменять. Например, есть карта робота, которая позволит вам поставить одного человечка вам в какой-то корабль, который пришвартован, и в любом месте на игровом поле или в любом корабле заменить одного другого космонавта на своего, если там есть ваш. То есть, например, в данном случае я могу сказать, типа, зеленый, ты возвращаешься обратно, а здесь летят два оранжевых. То есть, если бы мы разыгрывали такие карты, как бы мы могли бы делать различные действия. И в картах есть два очень важных аспекта. Первый аспект — это циферка, которая говорит. Она нам говорит о том, насколько рано или поздно вы будете, соответственно, разыгрывать свои карты. То есть, если вы сыграли девячку, понятно, что вы сможете влезть практически в любой корабль, потому что они там почти все будут пустые. Но если вы разыграете, например, единичку, то, может быть, все корабли уже улетели. Но, с другой стороны, вы уже можете смотреть, где что происходило, и куда вам было бы выгоднее встать, или что вам было бы выгоднее сделать. Опять же, если вы разыграете карту с большим числом, на которой есть передвижение по Марсу, например, да, то вам будет меньше полезной информации, которая поможет вам занять какие-то регионы или иметь где-то преимущество, чем если бы, например, вы играли карточку, которая немножко поменьше циферкой, но при этом также позволяет вам двигаться. Давайте пробежимся по ним. Единичка. Она говорит, может поставить двух астронавтов в два пришвартованных корабля, в разные или в один, и поменять цель назначения корабля. У нас есть специальные корабли, во-первых. Корабли, на которых вот такой вот вопросик знак. Этот кораблик также ложится, где и все остальные корабли ложатся, но когда в него садится первый космонавтик, он выбирает одну из вот этих вот плашечек, они соответствуют регионам на Марсе и самому Фобосу, и обозначает, что этот корабль полетит именно туда. Также вы можете сделать это с помощью циферки 1, которая называется пилот. И, например, когда вы сажаете пилота вот сюда, вот он говорит, что, ребята, мы больше летим не на Фобос, мы теперь полетим, например, там в Сиртис Майор. И тем самым вы можете, например, очень сильно испортить план оппонентам, который, например, здесь уже сидело там два человека зеленых, и они очень хотели полететь на Фобос, и потому что там никого нету, а вы сказали, типа, ребята, летим не туда. Двоечка. А двоечка — это солдат. Это очень жестокая карта, которая позволяет вам, во-первых, поставить одного астронавта. Почти все карточки позволяют поставить вам одного астронавта в пришвартованный корабль и убить одного астронавта либо на Фобосе, либо в любом внешнем регионе, то есть это тот, который с краешком граничит, на Марсе. У нас есть специальная такая штука, вот это вот называется памятник пропавшим космонавтам. И туда они попадают только если вам сказано прямо отправить его туда, или если его убили. Например, тем самым солдатом. Это прям печально грустно, если вы оставите человечка, он отправится туда, и там он будет сидеть до конца игры. Этим он отличается от того, когда происходит замена, потому что тот возвращается к вам в резерв, и у вас все равно много космонавтиков. Честно говоря, я не видел ни одного случая, чтобы закончили все космонавты, поэтому, единственное, что туда отправляют, это возможность лишним образом повзаимодействовать с этой штукой с помощью вот этих карт. А там есть карточки, которые возвращают их на игровое поле, которые дают за них победные очки и так далее. Короче, много разных интересных моментов можно получить от тех астронавтов, которые у вас попали на памятник, это мемориал. И кроме этого, солдат вам позволяет еще передвинуть до 3 любых ваших человечков с Фобоса на любые регионы Марса. И там вы могли бы размещать их куда хотите, и за счет этого получить преимущество. То есть, например, у зеленого игрока был бы здесь один человечек, и вот здесь один человечек. Вот здесь вот 2, например, да? Вы могли бы взять 2 отправить сюда, а одного отправить вот сюда и занять тем самым 2 региона, преимущество получить и здесь, и здесь. Я немножко забегаю вперед, потому что я еще не рассказал, как приземляются корабли, но ладно. Троечка — это туристический агент. И это прям прикольная карта, потому что она позволяет посадить вам наибольшее количество космонавтов в космические корабли. Она говорит, посадите 3 в 1. Но важно, что не до 3, а именно 3. И это единственная карта, в которой прописано, что если вы не можете посадить космонавтов, вы пропускаете просто свой ход. И неоднократно бывали случаи, когда вот в данной ситуации как бы посадить его некуда, а она 3. И до этого, значит, уже другие сыграли 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Как работает карта, для чего она нужна? Она позволяет вам много космонавтов посадить в космические корабли. Важный момент в том, что все сыгранные карты у игроков остаются в открытую, и вы видите все, что не было сыграно. И поэтому, если вы видите, что много было сыграно карт с большими числами, то, возможно, вам иногда можно сыграть 3 для того, чтобы посадить куда-то. А также вы можете сыграть 3 в надежде на то, что посадите ее куда-то, если видите, что кораблей достаточно много с большой вместимостью. Про 4 робота мы рассказали уже. 5. Саботажник. Противный хрен, вообще просто кошмар. Он говорит следующее. Посадите одного человека в какой-нибудь корабль и взорвите другой, не улетевший еще корабль. То есть, если у нас был пришвартован здесь, там какой-нибудь синий игрок мог посадить сюда одного человечка, оставить его здесь не взлетевшим, а вот этот взорвать. И все эти товарищи отправились бы сюда. Больно.
Шестерочка, тайный агент. Тайный агент, я уже показывал, он позволяет взлететь к кораблю, который еще не взлетел. Семерочка, ученый. Он позволяет вам добирать вот такие карточки. И в эти карточки бывают трех видов. Как вы уже видели, это бывают карточки миссий, которые говорят вам, что вам нужно сделать в игре, чтобы получить победные очки. Второе, это клевые карты, это карточки действий. И они позволяют вам выполнять дополнительные действия. Например, есть как раз эта карточка, которая позволяет вам в конце игры отсюда взять человечков и отправить их в любые регионы Марса. Или есть красные карточки. Красные карточки — это карточки такие злодеяний и открытий, которые работают следующим образом. Если вы вытянули красную карточку, вы можете подоткнуть ее под любой внешний регион, и в конце игры она повлияет на получение победных очков из этого региона. Может быть, увеличит, может быть, уменьшит. Может быть, позволит сделать так, что из соседних регионов вы также будете получать больше очков, а может быть, скажет, что вы не получаете очки вообще за этот регион. То есть много разных вариантов. Второй вариант действия, который вы можете сделать за исследователя, вместо того, чтобы, или за ученого, вместо того, чтобы брать эти карточки, вы можете подсмотреть любую карточку, которая уже подоткнута под поле. Тоже может быть очень полезно, особенно если вам подоткнули карточку в то место, где у вас лежит или стоит много человечков. А восьмерка позволяет вам, соответственно, походить по Марсу, в том числе, кроме того, как расположить одного человечка. А девятка — это очень важная карта. Она говорит вам о том, что вы размещаете одного человечка на ракете и все свои карты забираете себе обратно в руку. И это очень полезно, потому что карт все-таки 9, а раундов минимум 10 будет. Так вот, после того, как каждый игрок разыграл по одной карте, все разместили своих космонавтиков здесь, какие-то кораблики взлетели, мы переходим к фазе высадки. И вот эти товарищи высаживаются в Синус Сабис, вот сюда вдвоем. Вот эти Сиртис Майор, вот туда. Вот эти не высаживаются никуда, потому что не улетели, а эти высаживаются вот сюда. Эти карточки сбрасываются, на их место приходят новые, и в следующем раунде, который будет двигаться вот так вот, мы, соответственно, будем уже бороться за эти корабли, и сюда нужно будет посадить всего одного астронавтика, чтобы кораблик взлетел уже. Таким образом, мы будем проходить 10 раундов, но в определенный момент мы будем доходить до вот таких вот символов, где 1, 2 или 3 кружочка. И в этот момент мы будем считать преимущество в каждой зоне. И как оно работает? Каждый раз, когда впервые прилетает кто-то на какую-то зону, этот жетончик вскрывается и показывает нам, какие виды ресурсов мы будем добывать в этой зоне. Они бывают трех типов, как я уже сказал. И вот здесь вот. То есть это делаем мы, как только прилетели. И работает следующим образом. Вот, когда написано 1, мы смотрим, у кого в этой зоне больше всего космонавтиков. В данном случае ни у кого. И поэтому берем 1. 1 на 3 не делится. Поэтому мы кладем его сюда. В следующий раз, когда будет происходить дележ, мы поделим и этот жетон тоже. Здесь 1 на 2 не делится. Также положили красненький. А вот здесь желтый космонавт получит 1 жетончик. Там оранжевый космонавт получит 1 жетончик такой. А вот здесь желтый космонавт получит вот такой. Итого пока у нас счет 1 победное очко, 4 победных очка и по нулям дальше. Когда дойдет сюда до двоечки, мы будем разыгрывать 2 жетончика и те жетончики, которые там лежат. И в данном случае у нас бы здесь все получили по одному, здесь все получили бы по одному, один бы остался лежать. Там получили по 2, и здесь получили бы 2, вот именно в такой раскладке. Далее, в конце игры у нас произойдет следующая штука. Мы сначала разыграем вот эти карточки все, у которых нарисован вот такой символ внизу. И эти карточки как бы дадут нам специальные эффекты. Потом мы всем выдадим по 3 жетончика и разыграем карточки, которые с таким символом. После этого мы будем подсчитывать победные очки. Победные очки у нас складываются из того, сколько у нас лежит жетончиков, сколько мы получили за миссии, включая вот эту миссию, тот, у кого больше всего белых жетонов. И тот, у кого больше всего, тот победил. Игра очень простая по правилам, но этим она и хороша. При этом в ней очень много конкуренции. У вас конкуренция происходит на всех уровнях игры. От засадки в космические корабли до того, как вы присутствуете на планете. Во-первых, планета очень модульная, у нее есть 2 варианта раскладочки. И это достаточно забавно, там по-разному зоны соприкасаются друг с другом. И, соответственно, по-разному может переходить из одних зон в другие. Ну, такое небольшое разнообразие для игры. Конкуренция у вас происходит во всех уровнях игры. От момента, когда вы выбираете карту, просматривая, какие карты уже были сыграны у оппонентов, то есть вы смотрите не только на то, что вам можно было бы разыграть тройку или нельзя было бы разыграть тройку. Иногда вы прекрасно понимаете, что в некоторых ситуациях на кораблях просто всем места не хватит. Вот сейчас посчитайте, например, у нас сейчас осталось 3, 4, 7, 9 мест всего. В среднем игрок сажает 2 астронавтов в космический корабль. И это если ничего не произойдет. Если не будет взорван никакой корабль, если никакой корабль раньше времени не улетит, и если как бы никто не сыграет трешечку. То есть рассчитывать на то, что всем хватит места, не факт, что можно было бы. Поэтому лучше, может быть, ходить пораньше. Но пораньше, может быть, не те способности, которые вам были бы нужны. И здесь вы начинаете думать о том, что, блин, нужно ли мне сейчас перемещать где-то товарищей по игровому полю или нет. А может быть, нужно, и я перешел бы, например, сюда вот 2 и взял бы вот эту зону под себя, под свой контроль, сыграв там 8, например. Или, может быть, мне сыграть какую-нибудь карточку, которая позволит мне просто перелететь в другую зону, например, того же самого пилота в конце. Ну, сыграю его на любой корабль и полечу с кем-то.
или нет. Это первый уровень. Второй уровень, соответственно, том, в какие корабли вы будете их рассаживать. То есть вам нужно смотреть, куда вы летите, потому что прилететь проще, чем потом передвинуть их. На передвижение карт всего 2 в игре, а рассаживают карты все. И вы смотрите уже, что как бы, корабль вам нужен именно какой-то определенный. С другой стороны, конечно, на безрыбье и рак рыба, и прилететь хоть куда-то лучше, чем не прилететь никуда. И третий момент, это, конечно же, вот взаимодействие на игровом поле. При всем при этом вы должны учитывать вот этот таймер. Сначала у вас будет 5 фаз рассадки, потом 3 фазы рассадки, а потом 2 фазы рассадки перед каждым начислением жетонов с победными очками. То есть, если я, например, вижу, что у меня много находится человечков на Фобосе, наверное, мне сначала надо будет сыграть солдата, который позволит мне с Фобоса забросить их на Марс. А потом сыграть исследователя, который позволит мне всеми остальными подвигаться на Марсе и занять как можно больше выгодных позиций. И сделать мне это надо будет желательно вот к этому моменту, то есть до того, как будут начисляться жетончики. С другой стороны, еще важный момент в том, что переход первого игрока тоже здесь очень важный. Обычно он играет таким образом. Кто последним сыграл карту в предыдущем раунде, тот получает жетон первого игрока и тем самым будет ходить первым. И момент в том, что если игроки играют карты с одинаковым номиналом, то раньше ходит тот, кто ближе к первому игроку. И не всегда первым игроком здесь быть очевидно хорошо, потому что если вы уже дошли до той фазы, когда вы расставляете человечков, вам желательно посмотреть, где стоят все остальные и куда они передвинулись. С другой стороны, если вы ходите не первым, то меньше вероятность того, что вы попадете вообще на космические корабли. Короче, в игре много интересных выборов. Игра все еще хороша и достойна, как и много лет назад. Я в этом для себя убедился. Единственное, что показалось мне изменено в этой игре, так это то, что она стала играться гораздо быстрее. Если раньше мы проводили за ней там 1,5 часа такого вот прям потного взаимодействия в компании там 4 человек, то сейчас она играется за час спокойненько в том же самом составе. Конечно, если больше игроков будет играть, игра будет немножко подольше, но в целом вы получите удовольствие в составе даже 3 игроков. Просто конкуренция будет немного меньше. Чем больше игроков за игровым столом сидит у вас, тем больше будет конкуренция на Марсе. И, честно говоря, несмотря на то, что кораблей будет больше, на кораблях тоже. Ну и еще важный момент, конечно, который отметил уже не я, а который отметили ребята, которые играли в игру там, в первый или второй раз, что конкуренция здесь не злая и не обидная. Даже если вы солдатом убиваете кому-то человечков, это не так обидно. И отжимание территории здесь тоже не такое обидное, как могло быть. Возможно, это связано с тем, что как раз игра достаточно быстрая. Так что, если хотите попробовать игру с высоким уровнем конкуренции и с хорошим выбором возможностей действий, то миссия «Красная планета» вам наверняка подойдет. Она, как говорил Тор, все еще достойна. И это все на сегодня. С вами был Юра, вы смотрели Geekmedia. Всем пока.